Доброе утро, дорогая церковь, доброе утро, наши дорогие верующие. Давайте сейчас поприветствуем друг друга, улыбнемся друг другу, поднимем настроение друг другу и подготовим наши сердца перед началом восхваления. Наш дорогой Отец Небесный, Господь Иисус, мы благодарим Тебя за Твою огромнейшую любовь и благодать и милость, которую Ты изливаешь на нас. Мы благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты собираешь нас всех в огромном ложем, Господь. То, что мы отдаем все ради имени Твоего, Господь. И Ты сейчас прибудь с нами, прибудь с каждым из нас. Мы доверяем все в Твои драгоценные любящие руки. Во имя Иисуса Христа молились. Аминь. Иисус,
настанет время, и настало время, когда истинный поклонники будут поклоняться Отцу в Духе и истине, ибо такие поклонники владели вселенной. Бог есть Дух, и поклоняющиеся Ему должны поклоняться в Дух и истине. Церковь, давайте сейчас все вместе станем, помолимся и преклоним наши головы. Абба наш Отче, Отец Небесный, благодарим Тебя за Твою любовь и благодать, которую Ты даруешь нам каждый день. Спасибо Тебе за этот прекрасный день, спасибо за то, что Ты всегда рядом и ведешь нас по своему пути. Благодарим Тебя за прожитую неделю, которую Ты даруешь нам. Милостивый, благодатный наш Господь, Ты прости нас за наши грехи, которые часто совершаем, не ведая, что творим. Ты отдал Сына Своего Единородного, который умер за наши грехи. Ты подарил нам этот подарок, которого мы недостойны. За это Тебе огромное спасибо. Бог, Ты уже подготовил тот план, по которому мы идем.
Пусть этот план будет с нами от начала и до конца. Господь, спасибо Тебе за воскресное богослужение. Благодарим за то, что, несмотря на обстановку в мире, мы можем собираться и преподносить Тебе это служение. Благослови пастора, даруй ему мудрость, когда он будет передавать Слово Твое. Прибудь вместе с Юлей, пусть ее будет перевод правильным и точным. Господь, открой наши сердца, благослови всех верующих, чтобы Твое Слово проникло в нас. Тем самым очисти наши души. И здесь сейчас всех Святым Духом прибудь в этот час вместе с нами. Благослови нашу воскресную школу, молодежь, группу прославления, хор, все служения всех служителей нашей церкви. Через них веди нашу церковь по правильному руслу, чтобы она могла возрастать духовно и физически. Господь, прибудь сейчас здесь вместе с нами, веди нас по своему пути от начала и до конца. Мы за все Тебя благодарим и молимся во имя Иисуса Христа. Аминь. Давайте исповедуем апостольский символ. Верю в Тебя, Сын Божий, Бог Отец, Творец неба и земли. Верю в Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, Создателя святых духов, нерожденного и Дева Марии, пострадавшего при Понтии Пилате, распятого на кресте, умершего и погребенного, воскресшего на третий день, вознесшегося на небеса, прием и по правую всемогущего Бога. И оттуда придет завтрашний суд на землю мертвым. Верю в Святого Духа, верю в святую христианскую церковь, во общение верующих, прощение грехов и воскресение тела и вечную жизнь. Аминь. Солнце
Давайте сейчас вместе встанем и будем читать Слово Божье. 하나님의 말씀은 빌립보서 4장 15절부터 20절까지의 말씀입니다. Божье Слово, Филиппийцам 4 глава, с 15 по 20 стихи. Давайте вместе прочитаем. 빌립보 Вы знаете, 사람들아, филиппийцы, что в 너희도 начале 말로냐 благовестия, 복음의 когда 실체를 я 내가 в 말하는 Македонии, 날 ни 때에 одна церковь не 조금만 оказала мне 내일에 участия 참여하는 в 교회가 покаянии 너희 и 위에 아무도 принятии, кроме 없느니라. вас одних. 데살로니가 Вы 있을 в 때에도 Салонике 너희가 한 раз 번뿐 два 아니라 послали мне 두 ночью. 번이나 나 있을 것을 Говорили мне 보내오라. потому, что Белец 내가 성부를 구함이 아니요 오직 너희에게 유익하도록 풍성한 열매를 구합니다. 내게 모든 것이 있고 또 풍부하니라. 내 밥으로 대접되는 너희가 준 것을 받음으로 내가 풍족한 이는 받으실 만한 향기로운 재물이요 하나님 기쁘시게 한 것이라. 나의 하나님이 그리스도 예수 안에서 영광 가운데 그 풍성한 대로 너희 모든 쓸 것을 정하시리라. 하나님 곧 우리 아버지께 세세무궁하도록 영광을 돌릴지어다. 아멘. 써있으시고 오늘 이 아침에 나오신 여러분들을 주님의 이름으로 환영합니다. Именем Господа я приветствую всех, кто сейчас на богослужении. 제가 이번 주에 Into the Wild, 그러니까 야생의 세계로 야생 속으로라는 영화를 보았습니다. На этой неделе я смотрел фильм, который называется «В диких условиях». 이것은 1992년도에 미국에서 실제로 있었던 것을 영화로 만든 것입니다. И это американский фильм, который построен на реальных событиях, произошедших в 1992 году. 주인공은 크리스토퍼 존슨이라고 하는 젊은이였습니다. И главный герой это молодой человек по имени Кристофер Джонс. 그는 부잣집의 아들로 태어났습니다. Родился этот молодой человек в обеспеченной семье, 그리고 아주 좋은 대학을 졸업을 했습니다. закончил хороший университет. 그런데 자기 가정에, 자기 부모님과 살고 있는 그 가정에 너무나도 가식적인 그 모습을 보고서 이 세상도 거짓 삶으로 가득 차 있다 이렇게 생각을 했습니다. И вот, видя все, что происходило ей в семье, видя притворство, да, семьи, он начал осознавать, и для себя он выявил, что да, именно в этой жизни, эта жизнь полна лжи. 그래서 졸업을 하자마자 그동안 자기가 일을 해서 모았던 모든 돈을 다 기부를 했습니다. И вот после того, как он окончил университет, все, что у него было, все его деньги, он пожертвовал, отдал, эти деньги пожертвовал. 그리고 가족 모르게 추운 알래스카 지역으로 들어갑니다. И он покидает свою, скрывает своей семьи, да, он отправляется далеко, отправляется на Аляску. 예, 약간의 식량 그리고 사냥을 위한 그 총 하나 이걸 가지고 들어갑니다. И у него, да, только немного продуктов и ружье, и вот с этим он отправляется далеко на Аляску. 들어가면서 그나마 자기 주머니에 있던 그 1달러짜리 돈들도 태워버리고 그렇게 들어갑니다. И у него даже был вот бумажный, да, доллар, деньги, и это он тоже все это сжигает, и без ничего, вот все, что у него есть, он туда убегает. 또 아버지가 새 차를 사주겠다라고 했지만 자기가 고집을 했던 그 낡은 자동차, 그 자동차도 버리고 떠나갑니다. И отец его предлагает купить ему новую машину, но из-за гордости даже он отказывается и оставляет свою старую машину. 근데 그 알래스카에 들어가면서 들어가서 거기에서 버려져 있는 아주 낡은 버스 하나를 발견을 하게 됩니다. И вот как только, да, он прибывает на Аляску, там находит брошенный автобус. 그래서 그는 그 버스의 이름을 마법의 버스, 매직 버스 이렇게 이름을 붙입니다. И дает название этому автобусу и назвал его как волшебный автобус. 그 영화 중간에는 집을 떠나서 알래스카까지 오기에까지의 그 동안에 있었던 그 내용들이 그 영화의 내용을 채우고 있습니다. И вот этот фильм, да, говорит о его жизни, когда он ушел из дома, и до последнего момента, как он прибыл на Аляску и что он там делал. 히피족 부부를 만나서 며칠간 함께 살다가 또 알래스카로 출발을 합니다. И по дороге, да, на Аляску он знакомится с парой хиппи. 또 알래스카로 가는 도중에 그 아름다운 여자를 만나서 그 사랑할 기회를 그렇게 가졌습니다.
И также, да, по дороге на Аляску он встречает молодую красивую девушку, да, и даже появляются у него чувства. 그렇지만 알래스카를 향해서 또 다시 출발을 해버립니다. Но, несмотря на это, его ничего не останавливает, и он дальше идет по дороге на Аляску. 가족을 잃은 노인을 만나서는 인생에 대해서 깊은 대화를 나눕니다. И также он встречает одного старика, который потерял, да, всю свою жизнь, и они обсуждают и говорят о жизни. 그리고 자기의 아들이 되어서 자기가 하는 일을 이어달라라고 하는 그 노인의 제안을 받습니다. И также, да, старик ему предлагает, чтобы этот молодой человек стал его сыном и продолжал его дело. 그렇지만 역시 그는 또 다시 알래스카를 향해서 또 걸음을 멈추지 않습니다. Но он дальше, да, несмотря на все это, не останавливается и едет дальше, идет, и чтобы достичь Аляски. 그는 이 거짓의 세상 그리고 이 거짓스러운 이 사람들을 버리고 아무도 없는 그곳에 가면 자유로울 것이다. 이렇게 생각을 했습니다. И он считал, что именно в том месте он будет свободен, и там не будет ни лжи этого мира, да, и ни фальшивых людей. 그리고 진정한 행복을 얻을 수 있을 것이라 그는 믿었습니다. И он верил, что там можно приобрести настоящее счастье. 그 알래스카에서 그는 자기가 가지고 있는 모든 지식 그리고 그 사냥을 통해서 하루하루 먹고 살았습니다. И вот каждый день он проживал на Аляске, используя свои знания, да, и с помощью того, что он охотился. 그리고 매일매일 독서, 책을 읽었습니다. И каждый день он читал книгу. 그리고 자기가 살아가는 하루하루 그 모든 일들을 기록을 했습니다. И также он вел дневник и записывал в дневник каждый день свой. 그러다가 먹을 것이 다 떨어졌습니다. Но, да, еда закончилась, 사냥감도 없어졌습니다. и не было добычи. 그래서 그는 살기 위해서 먹을 수 있는 그 풀들을 찾기 И 시작합니다. тогда он начинает искать траву, съедобную траву. 그래서 그 책을 통해서 어떤 것이 먹을 수 있는 풀인가 이렇게 찾기 시작을 합니다. И у него было пособие, да, учебник, и благодаря этому учебнику он начинает смотреть, да, какое растение съедобное. 그리고 그 책이 알려준 대로 풀을 찾아서 그렇게 먹었습니다. И он нашел, как было сказано в учебнике, да, какое-то растение и начал есть. 그런데 그 풀을 먹자마자 온몸이 마비되어 오기 시작합니다. Но вот как только он попробовал это растение, его тело парализовано. 왜냐하면 그 풀이 사실은 먹을 수 있는 풀과 똑같이 생긴 독초였기 때문에 그렇습니다. Его парализовало почему? Потому что это растение было ядовитое, но очень схожее с съедобным растением. 그리고 그의 몸은 서서히 마비되고 결국은 굶주린 채 죽음을 맞이하게 됩니다. И в конце концов, да, он был полностью парализован и умер от голода. 그 영화에서 우리가 꼭 기억해야 될 만한 두 문장이 영화에 나옵니다. И вот в фильме, наверное, можно выделить два очень примечательных высказывания. 하나는 죽어가면서 그가 읽던 그 책 중간에 기록했던 문장입니다. И первое, это было, да, высказывание, предложение из книги, которую он читал в последние свои дни жизни. 그것은 행복이라고 하는 것은 함께 나눌 때에만 현실이 된다라는 것입니다. И там было написано, что счастье становится реальным, когда его разделяют. 행복이라고 하는 것은 사람이 더불어 살아가는 가운데 그 행복을 얻을 수가 있다는 겁니다. И счастье можно найти, когда мы живем вместе, когда мы проживаем совместную жизнь. 그는 사람, 세상 다 거짓되다 이렇게 생각을 했어요. И этот человек, он считал, что этот мир и люди все фальшивы. 그렇지만 죽는 그 순간에 결국 이 행복이라고 하는 것은 사람들과 함께 살아가는 가운데서 얻을 수 있는 것이다. 이걸 깨달은 겁니다. Но именно в момент своей смерти он понимает, что именно счастье можно найти лишь только живя, и если ты находишься вместе с людьми. 또 하나는 주인공을 아들로 삼고 싶었던 노인의 말이 나옵니다. А второе, это, да, выражение старика, который хотел сделать этого главного героя своим сыном. 그것은 우리가 사랑할 때 하나님의 빛이 너에게 비친다라는 것이었습니다. И это, да, что Божий свет сияет, когда ты живешь. 주인공의 그 마음속에는 세상에 대한 미움, 사람들에 대한 미움, 특별히 부모님에 대한 그 미움이
그 마음속에 가득 차 있었습니다. И этот старик сказал, что Божий свет сияет, когда любите. И у этого молодого человека в сердце лишь было только ненависть. 그렇지만 가족들에게서 도망을 가고 세상으로부터 도망가는 것이 아니라 결국 이 사랑만이 진정한 해결책이다라고 하는 것입니다. И то есть, другими словами, что не бегство, а любовь – это настоящее решение всех проблем. 이 영화는 우리에게 행복이라고 하는 이것은 더불어서 사랑하며 사는 것, 이것이 행복이다. 이걸 우리에게 말해주고 И 있습니다. этот фильм говорит, что же такое счастье. Счастье, когда мы живем вместе, и мы делимся, и живем в любви, и делимся этим. 내 마음을 나누어주고 심지어는 미움조차도 나누고 그럴 때 그 속에서 우리는 행복을 얻을 수 있다는 것입니다. И что же такое счастье? Счастье, когда мы делимся своими чувствами, и даже если это ненависть, но если мы даже этим делимся, то есть когда мы вместе проживаем это, и это является счастьем. 그 주인공이 마지막 순간에 이 판자에다가 글을 써서 그 버스에다가 걸어놓습니다. И именно главный герой, да, в последние моменты своей жизни, он пишет на дощечке такие слова. 거기 어떤 내용이 기록되어 있을까요? Как вы думаете, что же там написано было? 나는 행복한 삶을 살았다. 하나님께 감사한다. 라는 글을 썼습니다. И он написал: я прожил счастливую жизнь, я благодарю Бога. 그리고 모두 안녕히 신의 축복이 여러분과 함께 하기를 이렇게 써놓았어요. И дальше он пишет: да, всем до свидания, да благословит нас Бог. 여러분, 오늘날 우리는 더욱더 많은 것을 가지려고 합니다. И вот сегодня мы хотим достичь большего или иметь больше. 그것이 행복의 방법이다 라고 И 생각합니다. мы считаем, что это путь к счастью. 나누기보다는, 나눠주는 것보다는 쌓고 베풀기보다는 더 많은 것을 가져오려고 하는 것입니다. И то есть вместо того, чтобы делиться с другими, мы наоборот хотим себе это накопить, и наоборот мы хотим иметь и найти больше. 그래서 겉으로는 우리가 사람들 속에 살아가고 있지만 사실은 그 알래스카에 있었던 그 주인공과 같이 그 사람들로부터 멀어져 있는, 사람들로부터 격리되어서 우리 모두가 살아가고 있다는 거예요. И как будто бы внешне кажется, что мы живем с людьми, но на самом деле, да, живем изолированно, как этот главный герой, который изолировал себя и уехал на Аляску. 어쩌면 우리에게 외로움이 있고 어쩌면 우리에게 불행이 있는 이유가 바로 이것 때문이다라고 말할 수 И 있습니다. в какой-то момент можно сказать, что все наши несчастья, да, все наши несчастья и одиночество находится или начинается отсюда. 사실 이 오늘 우리가 읽은 이 본문의 말씀은 바울 사도와 빌립보 교회 성도들 사이에 있었던 그 일들을 말하고 있습니다. И сегодняшний текст как раз и говорит, что произошло между Павлом и также верующим Филиппийской церкви. 그렇지만 이것을 통해 바울은 어떤 것이 진짜 참된 삶인가 이걸 우리에게 가르쳐주고 있습니다. И через это Павел говорит, что является нашей настоящей жизнью. 빌립보 교회 성도들은 물질로서 계속 바울을 도왔습니다. И именно церковь филиппийская постоянно, да, финансово помогала Павлу. 14절 말씀을 보면 자신이 괴로움 속에 있었는데 빌립보 교회의 그 나눔에 대해서 너무나도 감사한다. 이걸 그 마음을 전하고 있습니다. И в 14 стихе мы видим, да, он показывает свое сердце. Он говорит, что я находился в скорби, но верующие филиппийской церкви, они приняли участие, то есть они разделили с ним его скорбь. 근데 빌립보 교회 성도들은 15절 말씀을 보면 과거 바울이 마게도냐를 떠날 때에도 바울을 도왔다라고 말하고 있습니다. Но и также 15 стих говорит, что и верующие филиппийской церкви и до этого помогали Павлу, когда он вышел из Македонии. 자, 우리 15절 말씀을 한번 읽어볼까요? Вместе прочитаем 15 стих. 빌립보 사람들아, Знаете, 너희도 что в 알거든. начале 복음의 благовествования, 신소에 когда я 내가 вышел из 마게도냐를 떠날 때 Македонии, 주고받은 ни одна 일에 церковь не оказала 참여한 мне 너희가 участия 너희 в 외에 подаянии 아무도 и принятием 없으리라. вас от них. 마치 동역자가 어떤 일을 이루기 위해서 도운 것처럼 빌립보 교회가 바울을 도와준 거예요. И вот это словно, знаете, как сослуживец, да, когда помогает в каком-то деле. Вот именно так филиппийская церковь помогала Павлу. 우리 여러분 성경 한번 찾아볼까요? Давайте еще найдем одни стихи в Библии. 우리 고린도후서 11장 8절과 9절을 한번 찾아볼까요? Давайте найдем 2 Коринфянам, 11 глава, 8-9 стихи. 고린도후서 11장 8절과 9절입니다. 2 Коринфянам, 11 глава, 8-9 стихи. страница 226 страница.
노브 이사벳입니다. 자, 리스트 프로시타임. 내가 너희를 섬기기 위하여 다른 여러 교회에서 기업을 받는 것을 받지 않으시라. 또 내가 너희와 함께 있을 때 기업이 부족가 있을 때 아무에게도 누를 끼치지 않으였으나 마게도냐에서 오는 형님들이 나의 부족한 것을 보충하였습니다. 여기에 이 마게도냐에서 온 형제들이라는 것은 곧 빌립보 교회 성도들을 의미하는 И 것입니다. здесь, когда братья из Македонии, означает это верующие Филиппийской церкви. 그들은 그 바울의 그 사역에 있어서 그 물질적인 면, 재정적인 부분을 도왔다는 То 거예요. есть они как раз участвовали, финансово помогали Павлу. 그래서 이것에 대해서 빌립보서 1장 5절에서 바울이 이렇게 말하고 И 있습니다. вот как раз об этом Павел филиппийцам 1 главе 5 стихе говорит так. 너희가 첫날부터 이제까지 복음을 위한 일에 참여하고 있기 때문이다 라고 말하고 있습니다. И он говорит, за ваше участие в благовествовании от первого дня даже до ныне. 물론 바울은 하나님의 도움을 통해서 선교를 했습니다. Конечно же, да, Павел, он смог миссионерствовать благодаря помощи Божьей. 그런데 중요한 것은 하나님께서 빌립보 교회와 같은 손길을 통해서 바울을 도와주셨다는 거예요. Но самое важное, да, что Бог, Он использовал как раз вот руки, такие руки, как филиппийская, да, церковь, для того, чтобы помочь ему в благовествовании. 그 16절 말씀, 오늘 보는 16절 말씀에도 보면 데살로니가 있을 때에도 바울의 쓴 것을 도왔다라고 합니다. И также написано в 16 стихе, когда он и был в Фессалонике, тоже как раз они им помогали. 여러분 바울은 데살로니가 지역에서 굉장히 큰 어려움을 당했습니다. И Павел претерпел, да, много трудностей, когда он находился в этой местности. 그래서 짧은 시간, 겨우 한 3개월 정도 시간밖에 그곳에서 사역을 하지 못했습니다. И он служил там очень короткое время, да, менее чем 3 месяца. 그런데 그렇게 힘든 상황 속에 바울이 있을 때에 빌립보 교회 성도들은 모른 채 하지 않았다는 거예요. Даже в такое тяжелое время именно верующие Филиппийской церкви, они не делали вид, что не знают Павла. 저는 이것을 보면서 사실 갑자기 이 4인 선교가 생각이 났었습니다. И вот когда, вот, глядя на это, да, мне как раз на ум пришло, я сравнил именно с миссионерством на Сахалине. 사실 한국의 그 사랑누리를 통해서 4인 선교가 시작된 지 31년이 지났습니다. На самом деле, да, прошел 31 год с тех пор, как вот именно через миссию Саранури началось миссионерство на Сахалине. 우리 교회, 우리 유진호 4인 교회 역시 사랑누리 선교회를 통해서 시작이 됐습니다. И наша церковь тоже, да, началась благодаря именно миссии Саранури. 그런데 지금 우리 교회를 제외하고 나머지 이 4인에 있는 사랑누리에서 도왔던 이 교회들, 이 11교회는 아직도 그 사랑누리 선교회로부터 도움을 받고 있습니다. И вот за исключением нашей церкви, остальные 11 церквей до сих пор получают именно помощь и из вот, миссии Саранури. 여러분, 이걸 생각하면서 제가 31년 동안 어떤 교회를 돕는다는 거 참 쉽지 않다라는 생각을 하게 됐습니다. Я вот подумал, да, в течение 31 года так помогать, ну, это тоже тяжело. 우리 유준호 사인교회도 저 대륙의 13교회를 매달 돕고 있습니다. И наша церковь, да, ежемесячно помогает церквям, 13 церквям на материке. 여러분, 우리가 31년 동안 도울 수 있을까요? И как вы думаете, мы можем ли также, да, в течение 31 года помогать? 그런데 빌립보 교회가 바로 그런 모습이었다는 거예요. И именно Филиппийская церковь, она как раз была такой церковью. 힘들고 어려움 속에 있을 때에 누군가 도움을 주면 그것이 사실은 너무나도 큰 힘이 됩니다. И вот, конечно, когда ты сам находишься в тяжелой ситуации, когда тяжело, помогать другим еще тяжелее. 근데 그 바울 사도에게 빌립보 교회는 바로 그런 교회였다는 거예요. Но именно Филиппийская церковь, такой была церковью для Павла. 근데 여러분, 빌립보 교회의 이 도움이 특별한 이유가 무엇일까요? Тогда в чем же, да, является особая причина, почему именно помогают они Филиппийской церковь Павлу? 우리 다시 한번 고린도후서 8장 1절부터 3절을 한번 찾아 읽읍시다. Давайте еще раз вернемся к второму посланию Коринфянам, 8 главе, с 1 по 3 стихи. 자, 메시지 프로치까지.
형제들아, 하나님께서 바빌로니아 교회들에게 주신 은혜를 우리가 너희에게 알리노니 환난의 많은 시련 가운데서 그들의 넘치는 기쁨과 극심한 가난 끝에 풍성한 여벌 넘치게 하겠느니라. 내가 기도하니 그들의 힘들어하는 뿐만 아니라 힘에 지나도록 자원하여. 빌립보 교회는 바울만 돕는 교회가 아니라 다른 교회를 돕는 그런 교회였습니다. И филиппийская церковь помогала не только Павлу, но также помогала другим церквям. 근데 빌립보 교회는 부자 교회가 아니었다는 거예요. Но филиппийская церковь, да, не была богатой. 빌립보 교회가 평안 속에 있지를 않았습니다. И филиппийская церковь не находилась в мире спокойствия. 근데 가난하고 힘든 속에서도 최선을 다해서 교회와의 그 나눔을 실천했다는 거예요. Но несмотря на свою бедность, да, и невзгоды, изо всех сил они пытались делиться с другими и помогать другим. 바울과 물질을 나누는 이것도 역시 그런 환경 속에서 빌립보 교회가 행했다는 И 것입니다. то есть помощь Павлу была оказана в такой же ситуации. 사실 여러분 평안할 때, 부요할 때 나눌 수 있습니다. Когда спокойно, да, когда есть деньги, легко, да, делиться с этим. 성교할 수 있습니다. И легко можно, да, помогать миссионерству. 물론 그것도 쉬운 것은 아니지만 그래도 내가 부요할 때, 내가 평안할 때 그렇게 할 수 있는 가능성이 있습니다. Конечно же, это тоже, да, нелегкое дело, но когда у меня все хорошо и когда у меня есть финансы, тогда, да, это возможно. 그런데 고통 속에서도 가난 속에서도 나누는 것 결코 쉬운 일이 아니라는 거예요. Но когда тебе тяжело, и когда ты находишься в скорбях, и вот с другими, ты другим помогаешь и делишься, это очень тяжело. 내가 지금 고통 속에 있는데, 내가 지금 가난함 속에 있는데 선교한다는 건 쉽지 않습니다. И когда тебе тяжело, когда у тебя, да, трудности, когда ты, например, да, в бедноте находишься, это очень тяжело помогать. 사실 그런 상황 속에서 하는 선교, 그런 상황 속에서 하는 나눔, 그건 진실한 것이다 말할 수 있습니다. И тогда мы можем сказать, вот миссионерство в такой ситуации, да, или когда тебе тяжело, эта помощь кажется настоящей истиной. 빌립보 교회에 바울과 그 물질을 나누는 이것이 진실된 나눔이었다는 겁니다. И именно филиппийская церковь помогала и делилась именно и с Павлом, и это было искренно. 바울이 왜 이 말을 하는 것일까요? Тогда почему же Павел об этом говорит? 과거에도 나에게 베풀었으니 지금도 나에게 베풀어달라 이런 의미일까요? Тогда, может быть, это означает, что вот вы в прошлом не помогали, поэтому сейчас помогите мне. 그래서 바울은 17절에서 내가 선물을 구하는 것이 지금 구하는 것이 아니다 라고 말하고 И 있는 거예요. поэтому Павел говорит в 17 стихе, говорю это не потому, чтобы я искал даяние. 바울은 지금 빌립보 교회를 칭찬하고 있습니다. И сейчас мы видим, что Павел, он хвалит филиппийскую церковь. 앞서 말했던 것처럼 대부분의 사람들은 어떻게 했든지 더 많이 가지려고 합니다. И как я до этого говорил, многие люди хотят большего достичь и иметь больше. 교회들도 나누기보다는 교회들도 자기 교회를 위해서만 돈을 사용하고 돈을 모으려고 합니다. И даже церкви, да, церкви не для того, чтобы, да, с другими делиться, а наоборот, церкви хотят больше именно для себя собрать денег. 그러나 이 빌립보 교회는 그렇게 하지 않았습니다. Но именно филиппийская церковь так не поступала. 그래서 바울이 지금 빌립보 교회를 칭찬하는 것입니다. И за это сейчас и Павел хвалит. 더 나아가서 바울은 빌립보 교회가 하는 그 나누는 이것이 얼마나 가치 있는 일인가 이것을 영적으로 깨닫게 해주고 있는 것입니다. И даже далее он говорит, что вот именно умение, да, филиппийской церкви делиться, это как раз насколько это ценно, насколько это духовно ценно. 바울은 세 가지를 이야기하고 있습니다. И Павел говорит о 3 вещах. 첫째는 나누면 나눌수록 은혜는 커진다라는 것입니다. Во-первых, чем больше делишься, тем больше изобилия благодати. 여러분, 주는 교회가 은혜가 클까요? 받는 교회가 느끼는 은혜가 더 클까요? Как вы думаете, благодать больше, когда церковь, например, дает, да, делится с благодатью, или наоборот, когда ты принимаешь благодать? 우리 다시 한번 성경을 한번 찾아봅시다. Давайте еще раз обратимся к Библии. 다시 고린도후서 8장 6절과 7절의 말씀입니다. Еще раз, 2 Коринфянам, 8 глава, 6-7 стихи. 자, 리스트 봅시다. 그러므로 우리가 기도를 통하여 그가 이미 너희 가운데서 시작하셨으며 이 은혜를 그대로 성취하게 하라.
всем. 오직 Веру, 너희는 историю, 믿음과 и 마음과 познание, 지식과 и 모든 всеми силами, 간절함과 и волю вашу. 우리를 사랑하는 이 모든 Так 일의 сделайте 풍성것 все 같이 이 добродетели. 은혜에도 풍성할 것입니다. 바울은 지금 이 나누는 이것을 은혜라 이렇게 말하고 И 있습니다. сейчас Павел говорит, вот это доброе дело, да, или вот делиться, это благодать. 그리고 이렇게 나눌 때에 은혜가 더욱더 풍성해질 것을 말씀하고 И он 있습니다. говорит, когда мы делимся, тогда и благодать изобилует. 나누면 나눌수록 이 마음속에 감사와 기쁨이 더욱더 넘치게 된다는 거예요. И когда мы делимся, чем больше мы делимся, тем больше переполняет наше сердце благодать и благодарение и радость. 여러분 아마 여러분들도 이런 것을 느껴보셨을 것입니다. И, наверное, вы тоже испытали такое. 누군가에게 선물을 주고 누군가에게 도움을 줄 때에 이 마음속에 찾아오는 기쁨이 있습니다. И когда вы кому-то помогали, или когда вы делали какой-то подарок, да, то в вашем сердце пребывала радость. 이것이 바로 나눔의 비밀인 것입니다. И это как раз и есть секрет доброго дела, когда вы делитесь с другими. 내게 있는 것을 나누면 마음이 뭔가 비워야 되는데 이상하게도 더 이 마음이 채워지는 그것이 우리에게 있다는 거예요. И вот, например, когда мы делимся с кем-то, нам кажется, что сердце наше будет пустым, но наоборот, да, наше сердце наполняется радостью. 그래서 우리가 사실은 줄 수 있는 겁니다. И поэтому, да, благодаря этому мы можем делиться с другими. 주었는데 마음이 뭔가 다 비워버린 것 같으면 결코 나눌 수가 없는 것이죠. Ну, а если, например, мы делимся и чувствуем, что как будто бы у нас опустошение в сердце, то тогда это говорит о том, что ты не можешь делиться. 주면 줄수록 사람들이 알지 못하는 이 체험의 신비가 있기 때문에 아까워지 않고 우리가 나눌 수가 있는 것입니다. И вот чем больше делишься, да, тогда ты понимаешь эту тайну наполнения сердца, и тебе становится не жалко, и вот человек, он делится с другими. 두 번째는 나누는 사람에게 하나님께서는 이자를 주신다는 거예요. И далее, да, Бог с теми, кто делится, Он дает пользу, проявляет пользу. 오늘 우리가 읽은 이 17절 말씀을 한번 봅시다. Давайте с вами посмотрим сегодняшний стих 17. 함께 읽어볼까요? Вместе прочитаем. 내가 선물을 구함이 아니요 이 너희에게 유익하도록 풍성한 열매를 구함이라. 여기에 보면 너희에게 유익하도록 풍성한 열매를 구한다 이렇게 말하고 И 있습니다. здесь говорится плод, умножающийся в пользу вашу. 그런데 여기에 나오는 이 유익은 사실 은행, 이 방크하고 관련되어 있는 단어입니다. И вот здесь вот слово польза, да, вот этот термин как раз именно связан с банковским делом. 예를 들어서 우리가 은행에다가 돈을 넣어준다고 생각을 해봅시다. Например, давайте, да, представим, мы открываем вклад в банке. 그러면 거기에는 반드시 이자가 발생하게 되어 있습니다. И тогда, конечно же, да, обязательно, так как это вклад, у нас есть проценты от этого вклада. 또는 우리가 어떤 주식을 사면 그 주식에 따른 배당금을 받게 됩니다. Или наоборот, да, мы покупаем акции, тогда мы получаем от акций дивиденды. 그래서 어떤 영어 성경에서는 너희의 은행 계좌에 풍성이 더해지는 열매 이렇게 번역을 해놓았어요. И даже вот в переводе, да, в английских Библиях даже написано так: плод, добавленный к вашему счету. 즉 나눔이라고 하는 것은 하늘의 은행 계좌를 만드는 것이란 말이에요. То есть, другими словами, да, вот делиться означает как создание счета в небесном банке. 그리고 우리가 나눌 때에 하나님께서는 그 은행 계좌에다가 배당금을 쌓아주신다라는 그런 의미가 되는 То 겁니다. есть, получается, другими словами, да, что когда мы делимся с другими, то Бог дает проценты на наш вклад, отправляет проценты на наш вклад. 바울이 지금 무엇을 말하고 싶은 겁니까? И вот Павел, что он хочет сейчас этим сказать? 하나님께서는 우리의 나눔을 다 보고 계시고 우리의 나눔을 다 기억하고 계신다는 겁니다. И наш Бог, Он видит, когда мы с другими делимся, когда мы делаем добрые дела, и Он помнит все, что мы делаем. 비록 사람과 사람의 나눔일지라도 교회와 교회의 나눔일지라도 하나님은 잊지 않으시고 다 기억을 하고 계신다는 거예요. И даже, может быть, это между людьми, да, мы оказываем помощь и делимся, это между церквями оказание помощи. Но Бог, Он все видит, и Он не забывает. 그래서 히브리서 6장 10절에서 이렇게 말씀을 하고 И 있습니다. поэтому в Евреям 6 главе 10 стихе написано так. 하나님은 불의하지 아니하사 너희의 행위와 그의 이름을 위하여 나타낸 사랑으로 성도를 섬긴 것과 이제도 섬기고 있는 것을 하나님이 잊어버리지 아니하시느니라. Ибо не неправеден Бог, чтобы забыл дело ваше и труд любви, который вы оказали во имя Его, послужив и служа святым. 아멘. 네, 사람들은
누군가의 나눔을, 사람들의 나눔을 모를 수가 있습니다. И, конечно же, да, люди могут не знать, что, например, да, другие с кем-то делились, помогали. 보아도 금방 잊어버릴 수 있습니다. И, конечно же, да, если даже и увидели, они могут забыть об этом. 그렇지만 은행에다 돈을 놓으면 그 숫자가 정확히 찍히는 것처럼 하나님은 잊지 않고 하나님은 기억하고 계시다는 거예요. Но как мы в банке открываем вклад и знаем точно сумму и сумму процента, так и Бог, Он всегда помнит и Он не забывает. 그리고 반드시 하나님은 이자를 주신다, 갚으신다라고 말씀하고 있습니다. И поэтому и говорится, что Бог, Он никогда не забудет, Он даст нам проценты, то есть Он вознаградит нас. 사실 우리 유진호 사님 교회에도 말하지 않고 성도들을 섬기는 나누는 사람들이 많이 있습니다. И даже в нашей церкви много верующих, которые не говорят, да, лишнее, да, ничего не говорят, но они служат, и они помогают и делятся. 우리가 사용하는 휴지, 손 닦는 종이, 이 모든 것들 말하지 않고 나누는 것입니다. То есть они, да, например, снабжают бумажными полотенцами, либо салфетками церковь. 그 외에도 교회를 위해서, 성도를 위해서 알리지 않고 말하지 않고 나누는 우리 성도들이 많습니다. И также очень много наших верующих, которые, да, не говорят другим, да, а просто молча помогают и делятся в церкви. 근데 여러분, 사람은 몰라도 하나님은 다 아십니다. Но человек может не знать, но Бог, Он все видит и все знает. 그리고 하나님께서는 저 하늘의 은행 계좌에 이자를 쌓고 있다는 것을 모두 기억하셔야 돼요. И мы должны помнить, что Бог, Он как раз дает проценты на наш небесный счет. 아멘. 세 번째는 하나님이 나누는 자의 삶을 채우신다라고 말씀하고 있습니다. И далее, да, говорится, что Бог, Он наполняет жизнь тех, кто делится. 자, 우리 19절 말씀, 오늘 말씀 19절을 읽어봅시다. Давайте посмотрим с вами 19 стих сегодняшнего Писания. 나의 하나님이 그리스도 예수 안에서 영광 가운데 그 풍성함으로 너희 모든 것을 채우시리라. 여러분, 사용하지 않는 물은 그 물이 썩어버립니다. И в колодце, если есть вода, мы ее не используем, то вода гниет. 그런데 그 물을 퍼서 사용을 하면 더욱 깨끗하고 더욱 많은 물이 그 우물을 다시 채우게 되어 있습니다. Но если мы будем постоянно использовать воду в колодце, тогда вода будет чистой и будет наполняться. 그런데 우리의 삶이 그렇다는 것입니다. И вот наша жизнь то же самое. 예전에 제가 청소년일 때 불렀던 찬양 중에 이런 노래가 있었습니다. И вот я помню, когда был в молодежной группе, да, я восхвалял такой псалом. 사랑은 참으로 버리는 것, 버리는 것, 버리는 것. И любовь на самом деле это что означает, да, оставить, отказаться. 사랑은 참으로 버리는 것, 더 가지지 않는 것. И любовь означает отказаться и не иметь ничего. 참 이상하다, 이 동전, 이 돈 하나, 참 이상하다, 이런 내용이 있습니다. И там вот так написано, да, об 1 копейке, это удивительно написано. 그 다음에 내용이 중요합니다. И самое важное далее. 내가 쓰고 빌려주면 풍성해져서 땅 위에 가득하다라는 것입니다. И даже я использую ее или отдаю, тогда наоборот происходит изобилие, и этим изобилием наполняется земля. 사랑은 베푸는 것, 베푸는 것, 베푸는 것, 더 가지지 않는 것. 이렇게 말하고 있습니다. И дальше написано, что любовь это что такое, да, дает тебе возможность делиться, потом разделить, а не желание иметь большего. 제가 노래를 부르고 싶지만 이 한국말로 불러봤자 그러면 이해가 안 되잖아요. И я хочу, может быть, да, восхвалять этот псалом, но этот псалом на корейском, и, конечно же, для вас не будет понятно. 그래서 한번 불러볼까요? Ну, может быть, попробовать? 네. 사랑은 참으로 버리는 것, 버리는 것, 버리는 것. 사랑은 참으로 버리는 것, 더 가지지 않는 것. 이성하다 동전하니 쓰고 빌려주면 풍성해져 땅 위에 가득하네. 사랑은 베푸는 것, 베푸는 것, 베푸는 것, 베푸는 것. 사랑은 베푸는 것, 베푸는 것, 더 가지지 않는 것. 사랑은 내가 나누면 내 것을 아끼지 않고 나누면 이상하게
더 내게 더욱더 풍성하게 채워진다는 거예요. И вот на самом деле удивительно, когда ты делишься с любовью, ты отдаешь, наоборот, ты приобретаешь больше, да, и у тебя изобилие. 사실 이것보다 우리 기독교의 가치관을 더 잘 보여주는 찬양이 없다고 생각합니다. И я считаю, что вот именно нет хвалы другой, которая бы лучше показывала, да, христианские ценности. 우리 기독교의 가치관은 버림으로 풍성해지고 나눔으로 풍성해지는 거예요. И вот в чем заключается христианская ценность, что мы, отказываясь или да, делясь с другим, и наоборот, да, мы получаем тоже для себя это изобилие. 근데 여러분 이것이 바로 예수님의 모습이었다는 겁니다. Но и это также, можно сказать, это образ Христа. 요한복음 11장 24절에서 예수님 말씀하시기를 내가 진실로 진실로 너희에게 말하노니 하나의 미랄이 땅에 떨어져 죽지 않으면 하나의 그대로 있고 죽으면 많은 열매를 맺느니라 라고 И 말씀하셨습니다. от Иоанна 12 главе 24 стихе написано: «Истинно, истинно говорю вам, если пшеничное зерно, упав в землю, не умрет, то останется одно, а если умрет, то принесет много плода». 이 한 개의 씨앗을 심었는데 그대로 있으면 아무런 열매를 맺을 수가 없다는 거예요. И если вот это зерно, да, посадить, и оно такое же останется, то не принесет плода. 그런데 그 심은 씨앗 하나가 썩으면 거기에서 많은 열매가 맺혀지게 된다는 겁니다. Но а если это, да, зерно, оно умрет, то принесет много плода. 근데 여러분 이것은 이 말씀은 예수님 자신에 대한 말씀이었습니다. И как раз это слово, как раз было слово о Иисусе Христе, о себе. 예수님이 이 땅에 오셨습니다. И Иисус Христос пришел на эту землю. 그리고 기쁨으로 자기의 생명을 우리를 위해서 십자가에서 나누어 주셨습니다. И именно на кресте Иисус Христос радостью поделился своей жизнью ради нас. 그 결과 수많은 열매가 맺혔습니다. И вот благодаря этому, да, смогло завязаться много плодов. 여기 있는 저와 여기 있는 여러분들이 바로 예수님께서 중심으로 말미암아 맺혀진 수많은 풍성한 열매라는 거예요. И именно я и вы как раз и являемся обильными плодами Иисуса Христа. 이상하지 않습니까? Не кажется ли вам удивительным? 이것을 우리가 경험을 해보아야 된다는 И 것입니다. мы должны вот как раз и это испытать. 우리가 내 것을 다른 사람과 나누면 하나님은 자신의 것을 우리와 나누시는 И 거예요. когда мы делимся с другими, тогда и Бог делится своим с нами. 이것을 우리가 경험을 해보아야 알 수 있습니다. И мы можем это узнать, когда это испытаем. 여러분 하나님께는 모든 것이 다 있습니다. И у Бога есть все. 그러니 하나님은 우리에게 모든 것을 주실 수 있습니다. И Бог может нам дать все. 그런데 우리가 다른 사람과 다른 교회와 나눌 때에 모든 것을 가지신 그 하나님께서 우리의 필요한 것을 채워주시면 И когда мы будем делиться с другими, будем делиться, да, и помогать другим церквям, тогда Бог, Он все необходимое будет нам давать. 이것은 여러분 경험을 해보아야 아는 것입니다. И это можно узнать лишь только, когда ты это сам испытал. 여러분 오늘 이 말씀이 우리에게 어떤 메시지를 주고 있습니까? И тогда вот сегодняшнее Писание, какое послание несет? 저는 여러분이 이 설교를 듣고 헌금하라 이렇게 이해하지 않기를 바랍니다. И я желаю, чтобы вы не подумали, что сегодняшняя проповедь говорит о том, чтобы мы приносили пожертвования. 제가 여러분들에게 설교 헌금을 한 적이 거의 없는 걸로 저는 기억을 И 합니다. я вот помню, что у меня не было, да, проповеди о пожертвовании. 물론 헌금해야 됩니다. Конечно же, да, нужно приносить пожертвования. 헌금 설교를 할 때도 있을 겁니다. И, наверное, да, однажды я буду читать проповедь о пожертвовании. 그렇지만 헌금 설교를 잘 하지 않는 이유는 헌금이라는 것은 억지가 아니라 기쁨으로 해야 되기 때문에 제가 잘 하지 않습니다. И вот почему я не читаю, да, проповедь о пожертвовании? Потому что я считаю, что именно пожертвовать ты приносишь с радостью, а не от того, что тебя заставляют. 예수님을 만나고 교회를 사랑하게 되면 그건 하게 되어 있습니다. И вот если ты встретился с Иисусом, и если ты любишь церковь, то да, тогда человек верующий, он приносит пожертвования. 오늘 이 본문의 말씀은 단지 헌금이 아니라 나누면서 살아가는 사람의 그 인생의 행복을 우리에게 가르쳐주고 있는 거예요. И сегодняшнее Писание говорит не о том, да, не о пожертвовании, а больше говорит о том, что когда мы с другими, да, делимся, то тем самым, да, мы получаем именно это счастье в своей жизни. 여러분 사도행전 20장 35절에 보면 바울이 예수님의 말씀을 인용해서 했던 말씀이 나와 있습니다. И вот в Деянии 20 главе 35 стихе мы видим, как Павел, да, использует слова Иисуса и говорит так. 그것은 주는 것이 받는 것보다 복이 있다.
И он говорит, блажение давать, нежели принимать. 주는 것이 받는 것보다 복이 있다는 거예요. Блажение давать, нежели принимать. 이것은 바울이 자기의 고난을 기다리고 있는 그 예루살렘을 가기 전 에베소 장로들을 만나서 했던 말씀입니다. И это слова Павла, обращенные к пресвитерам из Ефеса, перед тем, как отправиться в Иерусалим, где будут ждать его трудности. 그럼 여러분, 사복음서를 다 뒤져보아도 예수님께서 주는 것이 받는 것보다 복이 있다라고 말씀하신 그 말씀의 내용이 И 없습니다. вот если посмотреть в 4 Евангелиях, да, там не написано, чтобы Иисус говорил блажение давать, нежели принимать. 글쎄요, 예수님이 바울에게만 이 말씀을 따로 하셨을까요? И тогда получается, что Господь, Он только вот эти слова дал только Павлу, 그것보다는 이 말씀은 예수님의 삶을 표현한 말씀이다 라고 할 수 있습니다. скорее можно сказать, что это слово, да, выражает жизнь Иисуса. 예수님의 인생은 주는 것이 받는 것보다 복되다라고 하는 것을 보여주는 인생이었다. Почему? Потому что жизнь Иисуса Христа как раз и это жизнь, где Он показывает блажение давать, нежели принимать. 앞서 말했던 것처럼 예수님은 끊임없이 주시고 주셨습니다. И как уже до этого я говорила, что Иисус, Он постоянно в своей жизни все давал и делился и помогал. 약한 자에게 건강을 주셨습니다. И Он вылечивал больных, 슬픔을 당한 자에게 위로를 주셨습니다. Он утешал скорбящих. 심지어 죽은 나사로에게는 새 생명을 주셨습니다. И далее, да, Он воскресил Лазаря. 또 죄로 말미암아 죽어가는 우리를 위해서도 생명을 나누어 И 주셨습니다. далее, да, нам, умирающим из-за греха, да, дал наоборот вечную жизнь, поделился своей жизнью. 나누어 주고 나누어 주는 삶, 이것이 예수님의 인생이었습니다. И жизнь Иисуса Христа заключалась в том, что Он постоянно делился и помогал. 그래서 예수님의 삶은 오늘날 이 세상의 가치관과는 완전히 다릅니다. Поэтому жизнь Иисуса Христа отличается от ценностей сегодняшнего мира. 오늘날의 가치관은 더 많이 가져라 라는 것입니다. И сегодня ценность этого мира заключается в том, чтобы иметь больше. 더 많이 가질 수 있는 방법이 있다라는 것입니다. И далее, да, ценность заключается мира в том, чтобы найти способ, благодаря которому ты будешь владеть больше. 오늘날의 가치관은 남들보다 더 앞서야 된다라는 것입니다. И ценность этого мира, чтобы ты был впереди и был первым, чем другие. 남들보다 더 앞설 수 있는, 더 많이 가질 수 있는 방법이 있다라는 것입니다. И далее, да, ценность мира в том, чтобы владеть этим способом, быть впереди и быть лучшим. 예수님하고 완전히 다른 것입니다. И получается, жизнь Иисуса полностью, да, отличается от этих ценностей. 제가 처음 시작할 때 영화 이야기를 했지 И в 않습니까? самом начале, да, я говорил о фильме. 여러분, 그런 인생이라고 하는 것은 물론 사람들 속에서 살아가지만 자기 자신을 그 차가운 알래스카 쪽으로 집어던지는 그런 인생이 되어버리는 То есть 거예요. эта жизнь, получается, внешне ты живешь с людьми, но на самом деле, да, ты изолируешь себя, и ты находишься в холодном автобусе на где-то далеко или где-то в Аляске, на Аляске. 그런 가치관을 가지고 있는 그 인생 속에, 그 인생의 그 마음 속에 기쁨이 있을까요? 행복이 있을까요? И как вы думаете, в этой жизни будет ли счастье, будет ли, да, радость и мир? 그런 삶이 저 하나님이 되신 하나님의 나라와 상관이 있는 그런 삶일까요? И имеет ли такая жизнь какое-либо отношение к Царству Божьему? 그런 인생이 하나님의 채우심을 경험할 수 있겠습니까? И может ли такая жизнь испытать наполнение от Бога? 절대로 경험할 수가 없습니다. Конечно же нет. 그러니 여러분, 나누는 삶을 살아야 된다는 거예요. Но мы должны своей жизнью делиться и отдавать, помогать другим. 제가 지금 단지 물질을 나누라 이 말을 하는 것이 아닙니다. Я сейчас не говорю о том, что да, мы должны финансово помогать или делиться с другими. 우리의 마음도 나누어야 되는 거예요. И мы должны делиться своими чувствами, своим сердцем. 삶을 서로 이야기하고 위로도 서로 나누어야 됩니다. Мы должны говорить о своей жизни, мы должны, да, помогать утешением другим. 주님의 사랑도 나누어야 되는 거예요. Мы должны также делиться любовью Господа. 중요한 것은 나눌 수 없는 사람은 없다는 것입니다. Но самое важное, нет ни одного, кто бы не мог бы, да, кто бы не смог делиться. 더 나아가서 우리 교회도 나누는 교회여야 됩니다. И также далее наша церковь, да, мы должны научиться, наша церковь должна научиться тоже делиться с другими. 저는 우리 유기노 사진 교회가 우리 교회를 위해서 쓸 것 다 쓰고 난 다음에 남은 것을 나누는 것이 아니라 우리가 좀 우리에게 필요하더라도
먼저 나눌 수 있는 그런 교회가 되기를 원합니다. И я бы хотела, чтобы наша церковь не думала так, что сначала мы давайте сделаем все, что необходимо для нашей церкви, а потом будем делиться. А нет, даже если нам этого не хватает, даже если нам тяжело, но чтобы мы в первую очередь желали поделиться с другими церквями. 왜 그렇게 할 수 있습니까? Тогда почему так можно поступать? 우리 유로살림 교회가 약한 교회와 나누면 하나님은 우리 교회와 나누시기 때문에 그렇습니다. Потому что когда мы делимся с другими слабыми церквями, то Бог, Он делится с нашей церковью. 하나님의 기쁨이 되고 하나님의 채우심을 경험하는 그 방법은 다른 사람과 나누고 다른 교회와 나누는 바로 이것이 방법이라는 거예요. И как раз это является правильным методом, способом, и это является истиной, чтобы мы делились с другими. 그래서 우리의 삶과 우리 교회의 이 삶이 이 손으로 움켜쥐는 그것이 아니라 오히려 이 손을 펴서 나누고 또 나누는 그런 삶이 되기를 축복합니다. И я благословляю, чтобы в нашей жизни, и также, чтобы наша церковь могла делиться с распростертыми руками, а не так, чтобы мы сжали, наоборот, кулаки. 그리고 이미 나누고 계시는 우리 성도들에게 참 감사합니다. И также я благодарю наших верующих, которые уже сейчас помогают и делятся с другими. 하나님께서 여러분들에게 나누어 주실 것입니다. И я верю, что Бог, Он будет помогать, и Он с вами поделится. 아멘. 아버지 아버지. 하나님 아버지 감사합니다. Небесный Отец, благодарим Тебя. 나눌 수 있는 인생 살게 하시고 나눌 수 있는 교회 되게 하신 것을 감사합니다. Господь, и мы благодарим за то, что Ты даешь возможность, чтобы мы делились, и также, чтобы наша церковь смогла делиться. Благодарим Тебя за это. 우리가 예수님의 사랑도 나누고 위로도 나누고 우리의 마음도 나눌 수 있도록 도와주시옵소서. Господь, помоги, чтобы мы смогли делиться любовью Господа, чтобы мы смогли делиться утешением и помогать другим. 주는 것이 받는 것보다 복이 있다고 말씀하신 예수님의 말씀을 기억하며 살게 해 주옵소서. Господь, помоги, чтобы мы всегда помнили блажение давать, нежели принимать. 예수님 이름으로 Во имя Иисуса 기도합니다. Христа молимся. 그리스도 보신 기사 예수.
시간 주님의 은혜를 감사합니다. Небесный Отец, в этот час мы благодарим Тебя за Твою благодать. 이렇게 나누고 또 하나님께 드릴 수 있는 인생을 살게 하시니 참 감사합니다. Мы благодарим за то, что мы можем делиться, мы можем приносить Тебе. 하나님, 우리가 날마다 하나님이 주시는 기쁨 경험하게 하시고 하나님이 채워주시는 것을 경험하게 하여 주시옵소서. Господь, помоги, чтобы мы всегда испытывали радость и всегда испытывали наполнение Тебя. 그래서 정말로 하나님께서 하늘 나는 새와 들의 백합화를 먹이시듯이 우리의 인생을 책임지시는구나 라는 것을 깨닫게 하여 주시옵소서. Господь, и на самом деле помоги, чтобы мы чувствовали, что Ты ответственен за нас, и даже как и Ты, Господь, несешь ответственность за птиц и за лилии. 그래서 우리 모든 성도들이 모든 상황 속에서도 감사할 수 있고 모든 상황 속에서도 기뻐하게 하여 주시옵소서. Господь, помоги, чтобы наши верующие в любой ситуации смогли благодарить Тебя. 하나님, 이 물질이 사용됨으로 하나님의 영광이 나타나기를 원합니다. Господь, мы просим Тебя, чтобы через это пожертвование явилась слава Тебе. 많은 열매가 나타나기를 원합니다. Господь, мы желаем, чтобы было много плодов. 많은 이들에게 위로를 주고 많은 교회를 세울 수 있도록 그 열매가 나타나도록 도와주시옵소서. Господь, и помоги, чтобы это были плоды, чтобы другие смогли узнавать о Тебе. 하나님, 이번 한 주간을 살아갈 때에도 우리 성도들의 삶을 인도하고 책임져 주시옵소서. Господь, и когда будем на следующей неделе жить, мы просим Тебя, чтобы Ты держал нашу жизнь и был ответственен за нас. 그래서 날마다 하나님을 찬양하는 삶이 되게 하여 주시옵소서. Господь, и помоги, чтобы в своей жизни каждый день мы смогли восхвалять Тебя. 특별히 우리의 자녀들 하나님께서 책임져 В 주시옵소서. особенности мы просим Тебя, чтобы Ты был ответственен за наших детей. 어디에 있든지 하나님을 사랑하고 이웃을 사랑하는 자녀들이 되게 하여 주옵소서. Господь, помоги, чтобы где бы они ни были, чтобы Ты держал наших детей, и чтобы, Господь, Небесный Отец, они были полны любовью. 세상에도 필요하고 하나님 나라에도 유익한 자녀들 되게 하여 주시옵소서. Господь, помоги, чтобы это были удивительные, драгоценные, Господь, Твои дети, чтобы они были нужны и Тебе, для Твоего Царствия, и также в этом мире. 예수님 이름으로 Во имя 기도합니다. Иисуса Христа молимся. Аминь. 교회 소식을 알려드리겠습니다. Новости церкви. 예, 교회를 방문하신 분, 새로 오신 분을 또 주님의 이름으로 환영을 합니다. Мы приветствуем всех, кто впервые пришел в нашу церковь. 이번 주 성경 읽기는 다니엘서 4장부터 호세아서 14장까지입니다. И на этой неделе чтение Библии с 4 главы Даниила по 14 главу Осия. 예, 교회 또 레몬트가 파사드가 계속 진행되고 있습니다. И ремонт фасада церкви продолжается. 그래서 지금 이쪽에 있는 면은 이제 거의 다 됐습니다. Вот именно на этой стороне уже практически все закончено. 예, 그리고 이제 다음 주부터 이제 이쪽이 또 시작이 됩니다. И на следующей неделе начнется как раз ремонт другой противоположной стороны. 예, 마지막까지 잘 끝마칠 수 있도록 기도해 주시기를 И я 바랍니다. прошу, чтобы вы постоянно молились, чтобы хорошо и быстрее закончили ремонт. 네, 올해 추수감사 주일은 10월 넷째 주일 24일에 있습니다. День благодарения будет в этом году 4 воскресенье октября, это 24 октября. 그리고 학습 세례식은 11월 첫째 주일 7일에 있습니다. И у нас крещение, предкрещение будет на первой неделе ноября, это 7 ноября. 네, 그래서 학습과 또는 세례 받기를 원하시는 분들은 꼭 지금 신청을 해주셔야 됩니다. И поэтому, кто желает получить крещение, предкрещение, пожалуйста, записывайте сейчас. 네, 우리 옆에 계신 분들과 서로 다시 한번 인사할까요? Давайте будем приветствовать еще раз друг друга. 네, 반갑습니다. 또 다음 주에 만나겠습니다. Давайте будем говорить до рад встречи, на следующей неделе обязательно встретимся. 이제 다 같이 일어나서 찬양하겠습니다. Сейчас давайте все вместе встанем, будем восхвалять. Thank
하나님의 크신 사랑, и огромная любовь Бога Отца, 성령님의 인도 보호하심이 вождение защиты Святого Духа. 나누며 살아가고 있는 인생, 나누며 살기를 원하는 우리 모든 성도들 위해 И над нашими святыми, которые хотят жить и делиться, 그리고 우리 성도들의 가정과 직장과 사업이 и над семьями, над работой, и над делами, 이 땅 사인과 러시아 위에 и над этой землей, над Сахалином и Россией, 이제부터 영원토록 함께 계실지어다. пребудет отныне во веки веков. Аминь.